Нет, да, обычно это ходил, а чего вы называете как российский? Обычно это. А чего это не тоже российская? Никуда не да. Ну, выкрутился, молодец, да? Симба. 7-3. Оценки 7-2, 7-3, 7-2, 7-0. Спасибо. Коза Игорь. Ну, сейчас тут его задавай. Я сейчас побежала туда, чтобы хотя бы один или что там. Спонсор Игорь, город Днепропетровск, тренера Сергей Павлов, Денис Павлов. Всем время за Андрей, экипировку одевайте мне. Сейчас будет семиконтакт после этого. Да. Он не выступает. Семиконтакт, одевайте их, малышей. А? 9-2. 9-1. Оценки 9-2, 9-1, 9-1, 9-0. Спасибо. Мирон